Чудак Максим, Роберт Рождественский, отрывок из стихотворения «Реквием». Помните, через века, через года, помните. А тех, кто уже не придет никогда, помните. Не плачьте, у горли сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песнью, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием. Будьте достойны. Люди, покуда сердца ваши бьются, помните, какую ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните. А тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли, о погибших помните. К мерцающим звездам ведя корабли, помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но тех, кто уже не придет никогда, заклинаю вас, помните!